Добрый вечер. Я предлагаю отключить мобильные телефоны. Так, сегодня программа посвящена песням народов Европы, не только, в обработке Бетховена и Гайдна. Обработки народных песен написаны Гайдном последнюю четверть XVIII века, Бетховеном в 10-х, начало 20-х годов XIX века. В нашем концерте выбранные песни расположены по главам в соответствии с ненаписанным до сих пор романом Вальтера Скотта, посвященного судьбе горца. Сможете проследить его судьбу, его любовные увлечения, его странствия, его участие в военных действиях, может быть, гибель, а может быть, возвращение. У этой истории есть несколько вариантов, поскольку роман не написан. И перед каждой песней прозвучит небольшой эпилог из стихов Бернса. Ну что ж, представим участников концерта и начнем с Ильи Константинова. Скрипка. Александр Шескин, виолончель. Олег Губанов, фортепиано. Екатерина Палагина, сопрано. И Алексей Южин, баритон. Итак, пролог. Надпись алмазом на оконном стекле таверны. Не хвастайся, дряхлый рассудок людской, безумству любовь и почет. Сулишь ты рассудок, уют и покой, безумство восторг нам дает. Студенческое застолье. Полдневный зной березы Эберфельди.
Гайден, стихи Роденберга. «Вижу горы» — шотландская песня. Здесь радость дышит, здесь живут счастливые.
За яблочко яблоню любит мой милый. Пчелу свою любит за будущий мед. И так серебро его сердце пленило, что в сердце местечко он мне не найдет. Хантер, золотой платье. Милее всех был Джимми, мой милый.
казалось, милее всех был Джемми, а теперь верный Джонни. Мы просто еще не решили вместе с Вальтером Скоттом, как будет звать нашего героя. Итак, шотландская песня «Верный Джонни» или «Год спустя». Thank you.
третье прощание. Будь счастлива, моя любовь, прощай и не грусти. Вернусь к тебе, хоть целый свет пришлось бы мне пройти. Слова мисс Хантер, прощание моряка, валлийская песня. Путешествие. Отправляем
3 глава 4. Да еще прощание. Кто знает души всех людей до самых их глубин, тот видит, что всего милей мне в этом мире джин. Имейте в виду имя девушки. Роберт Бернс, стихи «Постоянство», валлийская народная песня. Вечер.
когда гребень выдачивал, был я рад, когда ложку долбил, и когда по котлу поколачивал, а потом свою кельти любил. Для меня немецкая народная песня в обработке Гайдна. Да? Да. Но пьяным было все равно.
Бейли, ирландская застольная. Небел, чёрт, пусть я за ней не помню.
говори, нашу тайну храня, что нет тебе дела совсем до меня. Но даже шутя, берегись, как огня, чтоб кто-то не отнял тебя у меня. И вправду не отнял тебя у меня. Гарин пока стоит веселый день. Баюкают меня, и о тебе я плачу и тоскую.
Сон. Дуэт. Thank you.
фамилии Шон, сын Эвана. В общем, в переводе там есть персонаж Эванс, который царь всего. И речь идет в этой песне об охоте его сына. Когда сын... Мы споем. Да. Мне просто рассказывают про имена, которые там будут встречаться, они непонятны. Вот. Эванс — это значит царь. Шон — его сын, но его имя не упоминается. А Винни Фред — это его дедушка, который он любит. Сын Эванса. Винни Фред. Песен, которую поют на Рождество в Ирландии.